Что за погода? Дожди да ветра. И настроения нет почему-то с утра. Где-то, куда-то ты улетаешь, где-то, куда-то ты убегаешь. А у меня за окном погода нелетная, и настроение тоже совершенно не взлетная. А ты там где-то улетаешь, а ты от себя опять убегаешь. Ну что за зима, ни метели, ни вьюг, и шлет поздравление старый мой друг. А ты позабыла, а ты улетела, что сегодня у нас годовщина метели. Что закружила, помнишь, тогда? Бывает, так говорят иногда. Мы сами хотели заблудиться вдвоем, теперь неизвестно, куда мы идем. Что за погода? Солнце за тучей. Ведь ты говорила, жизни нет лучше, ты все позабыла и растеряла, куда-то не знаешь, опять улетала. А мой самолет промокший стоит и никуда с утра не летит. Он помнит тебя и надеется, что мой ангел не будет к нам так жесток. Что за погода? Дожди да ветра. Поспать бы немного, хоть раз до утра. Но ты прилетела с кучей цветов и обменяла